Театр-студия «Солнечный ветер», коллектив Дворца творчества детей и молодежи города Ростова-на-Дону и школы номер 86 объединяет более 100 студийцев в возрасте от 6 до 18 лет. За плечами коллектива 12 лет творчества и успеха. Секреты этого успеха просты и понятны. Прежде всего, это любовь к театру и колоссальное трудолюбие студийцев и педагогов, неизменная поддержка родителей наших воспитанников, благодаря которым осуществляются проекты и участие в конкурсах. Важно для нас сотрудничество с творческими людьми, профессионалами. Жанровая вариативность и появление дополнительных образовательных модулей позволяет каждому студийцу найти свое творческое направление, проявить все грани таланта, приобрести бесценный опыт и новые знания. При этом воспитание духовного мира детей, развитие их эмоционально-чувственной сферы и образного мышления остается безусловным приоритетом театрального образования. Меня зовут Наталья Юрьева, и в коллективе театра-студии «Солнечный ветер» я занимаюсь уже 8-й год. За эти годы творческой жизни я попробовала себя в различных направлениях театрального искусства. Это и спектакли, сольные проекты, театр костюма, что является фишкой нашего коллектива. Пробовала записываться на радио, вела разного рода концерты, награждения, городские большие события. У меня также большой опыт работы в миниатюрах и дуэтах, большинство которых, кстати, поставлены с моим замечательным партнером Пашей. Наталья Юрьева, солистка театра-студии «Солнечный ветер». Эти вещи лишь выкрик. Мы были Передо мной явилась ты. мимолетное видение, гений чистой красоты. Наш театр разножанровый и многогранный. Вместе с ним мы растем, развиваемся и становимся разносторонними и интересными личностями. Пусть некоторые не свяжут свою жизнь со сценой, но, безусловно, опыт и знания, приобретенные здесь, останутся с нами навсегда и будут только совершенствоваться. Конечно, охватывать такой масштабный процесс обучения нелегко, но он сам затягивает тебя своей интересностью и важностью, что главное для детей. На протяжении всех этих лет мы ищем в этом букете разнообразия жанров и направлений свое место. На сегодняшний день мы проводим мастер-классы по жонглированию, тренинги по актерскому мастерству, приобретаем новые для нас педагогические навыки и знания. Добрый день, дорогие радиослушатели! В эфире радиостанция Ростов-ФМ. У микрофона Роман, Наташа, Артем И Машенька.
боже, милая муха! Что-то он предпримет? Не беспокойся, сейчас и тебе будет тепло. Этого еще не оставалось. Тебе! Какой красивый! Эти цветы растут только в Аргентине. Наш плод был пуст. Эй, Джим! Где это Джим? И вдруг я увидел его. Такое разнообразие позволяет расширить кругозор. Когда ты изучаешь все, тебе хочется узнать еще больше. И ты прям тянешься к чему-то новому. Да и вообще театр — это не только сцена. Театр учит быть людьми.